я сделал такой рисунок. Нету времени мне на компьютере распечатывать там, а потом объяснять. А потом как-то я найду более подробнее, так все красиво все сделаю и расскажу пока только так. Это как добавочное к видео. Значит, смотрите, нарисовал я движочек. Это у нас не с цепью ГРМ, к сожалению, нарисовал на толкателя. Значит, смотрите, я объясню, что где находится. Это у нас свеча, это у нас клапана, вот они, вот у нас клапана. Это у нас получается спицы-толкатели, ну, вот, которые у нас, да, толкают клапана. Это у нас коромысла верхние, вот, верхние коромысла. Так, это у нас поршень, два кольца, одно маслосъемное. Так, распредвал у нас находится внизу, и тут же находится к нему коромысло нижнее. Увы, я так нарисовал как мог. Ну, это здесь находится коромысло нижнее. Вот, когда у вас начинает цокать двигатель, во-первых, нужно понять, сколько километров он у вас прошел. Чтобы вы понимали, общая сумма, да, вот, к примеру, вы на двигателе наездили 15 тысяч км. Вы на нем наездили. Вот. Чтобы убить сам двигатель, чтобы убить сам движок, 15 тысяч нам не хватит. Для этого, чтобы вы понимали, 15 тысяч нам не хватит для этого, чтобы угасить двигатель. Ну, если вы ездите нормально. Опять же таки, это для нормальной езды. Понятно, что можно и за 10 тысяч его, и за 5 тысяч уложить. Это не имеет значения для нормальной езды. Вот, чтобы уложить двигатель, если вы аккуратно заливаете туда нормальное масло, нужно где-то вот такое вот количество. Хотя бы 20, ну там хотя бы 40 даже. Вот 20-40. И то это 40, это еще слишком жирно сказано. Значит, смотрите, какая фишка происходит. Когда у вас начинает цокать, первым долгом что? Мы должны будем посмотреть палец, который находится вот здесь. То бишь разобрать верхнюю часть цилиндра, потом среднюю, верхнюю, среднюю и нижнюю. Полностью снимаем, разбираем до поршня, доходим, снимаем палец. Вот, смотрим палец. И обязательно в самом цилиндре вы снимаете поршень снимаете. Берете нижнюю головку, где у вас сидел поршень, снимаете кольца с поршневой, вот, и сам поршень ставите в самом цилиндре. В самом цилиндре ставите поршень, если там зазоров нету, все красиво, все прекрасно, вот, то понятное дело, что у нас проблема не только в этом может быть. Если поршень сидит по бокам нормально, он не ходит туда-сюда, он не гуляет, поршень мы не меняем. Мы меняем только кольца и пальчик. Если он у вас ходит по бокам в цилиндре, гуляет немножко, это без колец. Кольца, запомните, нужно будет снять и сам цилиндр обязательно проверить. Вот, нет ли выработки на цилиндре. Вот, и когда у вас поршень, если у вас вдруг гуляет поршень по цилиндру в середине, значит вам нужна замена поршня. Значит, если с этим вы всем разобрались, и у вас ничего, никаких проблем нету, вот, а вы собираете по новой, заводите, у вас опять цокотит, либо же вы не хотите собирать, а хотите сделать все до конца, как полагается, значит, смотрите. Что мы делаем? Мы ставим все, там, поменяли палец, там, нашли там проблемы небольшие, поменяли палец, кольца, поставили поршень, новый, неважно, ну, то, что вы вот разобрались с этим делом, вы все поставили, все хорошо. Значит, что, переходим к верхней части. Смотрим на выработку клапанов. Как вообще смотреть на выработку клапанов? Вот я, к примеру, рисую клапан. Вот, клапан я рисую. К примеру, это клапан у нас. Вот. Вы должны понимать, что приседает он именно с этой стороны. Ну, то бишь у нас уже есть вырез специальный, который приседает в самом цилиндре. То бишь в цилиндре самом он приседает, да? И когда вы его ставите, он у вас приседает. Вы должны посмотреть, насколько здесь вот часть убитая, самая нижняя. Неровный ли он.
Если он немножко покореженный, а это очень просто, ставите клапан на ровный стол и смотрите глазами. Если он ровный, вот именно его ножка, значит тут все в порядке. Вот. Если же у вас вот тут немножко съело, значит клапана нужно заменить. Ну, вы вот смотрите. Вообще очень легко проверять, если, к примеру, сразу видно выработку. Вы берете, зачухаете клапан, и если у вас видно выработку, вы его просто меняете. Меняете желательно 2 клапана. Когда вы 2 клапана заменили, вот, собираете его, заводите, он у вас цикатит, вот, либо же вы его не собираете, просто дальше продолжаете. Посмотрите, в каком состоянии ваши коромысла верхние, те, которые толкателями толкают на клапан. Посмотрите, в каком состоянии. Там тоже находятся в коромыслах пальцы. Посмотрите, в каком состоянии, не ходит ли коромысло. По бокам, если оно ходит, ничего страшного. Если оно ходит, получается, в самом пальце, то бишь палец плохо его держит, значит замена нужна коромысла. Вот. Если с коромыслами все хорошо, вы, в принципе, разобрались с этим, вы поменяли клапан, вы поменяли поршень, палец, кольца, поменяли там, я не знаю, коромысла, если вы захотели, если увидели что-то там неладное и заменили их. Вот, поменяли фиксаторы на коромыслах, которые дергают клапана наши, да. Я их фиксаторами называю, потому что они больше выполняют функцию фиксации, нежели. Ну, можете называть своими словами, я буду называть своими, как хотите. Меня учить не нужно, я знаю, как мне это все делать. Вот, если, в принципе, у вас все здесь хорошо, вы вот тут поменяли, прокладочки поменяли между цилиндрами, вот, и проблема не исчезла, значит, у вас нижняя коромысла. Вот. Зачастую нижние коромысла больше всего страдают, потому что верхние коромысла, они только выполняют функцию надавливания. Вот. И здесь, чтобы сказать прям чересчур, там, убить верхние коромысла на нецепном движке, который на толкателях, вот, ну это навряд ли. Нижние всегда страдают. Нижние, потому что это нижневальный. Вот, всегда страдает нижние коромысла. Если вы после этого все поменяли полностью и у вас цокота нету, значит поздравляем, ваш двигатель готов к работе. Если у вас цокот появляется по новой, смотрите каналы масла. Получается, когда вы садите сам цилиндр, обратите внимание, у вас находятся болты. Вот, они находятся у вас там 4 болта. На этих 4 болтах есть такие небольшие железные скважины, скажем так. Но они для того, чтобы просачивалось масло по этим болтам. И это масло попадает в верхнюю часть. Вот, верхнюю часть цилиндра. Там есть специально для масла такие отверстия, которые смазывают ваш механизм. Если они забиты, вот, либо они забиваются очень легко. Если они забитые, масло плохо поступает. У вас слишком быстрая выработка идет вашего механизма. Из-за этого у вас плохо смазывается механизм. То не удивляйтесь, почему у вас так быстро все исходит на нет. Вот так же само и в цепном движке ГРМ. Да. Вот с ГРМ точнее. Ну, остается вам только тогда, если вы никаких вот, вы все поменяли, вот даже и масло правильно, никаких проблем нету. Вот, клапан новый, один, второй. Кстати, обязательно нужно еще обращать внимание, когда клапан садите, вам надо его хорошо притереть. И вы же понимаете, если у вас двигатель накатал 15 тысяч, тогда это нормально. Вы можете спокойно ставить клапан новый и ни за что не переживать. Немножко его протереть, притереть точнее, я извиняюсь, притереть его, и все, и можно спокойно ездить. Но если ваш двигатель накатал вот такую вот сумму, 40 тысяч, вот, или даже больше, это может быть 50, вот, это может 60, неважно. Вам нужна будет замена цилиндра. Почему? Потому что клапан, который бьет, там находится пружина, сколько кто знает. Эти пружины, они назад выталкивают клапан. Когда коромысло надавливает на клапан, клапан его назад и ставит на свое место. Естественно, куда он ставит?
Правильно. Он встает на свое место в цилиндре. Поэтому выработка в самом цилиндре вот здесь, куда становится клапан, в любом случае каждый раз все больше и больше. Поэтому, если вы думаете, что вы одними деталями все именно замените, то очень-очень слишком вы сомневаетесь, потому что если у вас накатало вот столько, это нормально. И если накатало вот столько, ну, еще можно что-то. Если вот столько или столько и выше, ну, извиняйте, ребята. Китайские движки на такое не способны, потому что их делают не настолько качественно, как японские. И даже баджаджи те лучше, чем сами китайские двигатели. Вот. И какое бы вы масло туда не заливали, выработка ваших деталей все равно будет. Поэтому надо будет менять обязательно цилиндр. Вот. У меня такая же самая схема получилась со своим мотоциклом, вот, который я взял для себя, который я обменял на свой чоппер. У меня есть это на канале, вы можете это посмотреть. И вот там как раз вот есть выработка в цилиндре. Мне нужно менять полностью весь цилиндр. Тогда у меня проблем не будет. Мне нужно будет поменять верхнюю часть, нижнюю часть, потому что выработка там все равно есть. И еще и поменять нижнюю часть и найти коромысл нижние. Поэтому да, поэтому вот такие вот коромыслотолкатели. Ну, так что, ребята, если у вас вот такие вот, я вам там расписал так, естественно, я же не буду вам разбирать движок и показывать. В принципе, и на этом все и так понятно. Подписывайтесь обязательно на мой канал, задавайте вопросы, буду помогать, чем смогу. Вот, потому что сейчас нелегкое время, поэтому. И, ребята, на будущее, пожалуйста, не задавайте глупых вопросов. Я вас очень прошу, не нужно умничать. Если вы хотите умничать, создайте свой канал, и там для людей лучше поумничайте, расскажите что-то новенькое. Мне этого не нужно. Мне не надо засорять мой канал всякой гадостью. Всего вам хорошего, берегите себя. Всем пока.